Привет, меня зовут Влад. А, вот часть людей пошла перезаряжаться. А, вы знаете, что, например, 30% мужчин, они не ходят в туалет без своего смартфона вообще никогда. А, я расскажу вам сегодня про мобильный маркетинг. Честно говоря, вот эти кликер Оп, работает. А можете там вместе нажать? А, чё? Да, меня зовут Плат. я работаю в Prodigy, это диджитал агентство, ведущее украинское. Я продукт менеджер отвечаю за все наши мобильные проекты и работаю с такими клиентами, как LG, Pum, Samsung, Redbook, Pistar и другие. В первую очередь я хотел бы показать вам мобильный маркетинг в действии. Улыбнитесь, я сейчас вас фотографирую, выложу себе в Instagram, и буду себя продвигать как докладчика что, yes. что же такое этот мобильный маркетинг, о котором все говорят, но никто ничего не знает. Каждый год он попадает в какие-то покупки интернет-трендов, но никто ничего в нем не делает, потому что это что-то непонятное. Давайте посмотрим. Задачи мобильного маркетинга они такие же, как и маркетинга в целом, как чего угодно, что вы делаете. Это привести больше клиентов к вам и это увеличить конверсию. То есть сделать, чтобы они чаще делали покупки и чтобы у них средний чек был выше. Давайте посмотрим, какие мифы окружают мобильный маркетинг. А, вот миф номер один, например, это то, что мобильными телефонами не очень много людей пользуются, и потому еще нет смысла как-то особо ресурсы тратить, чтобы их как-то достать. Ну давайте посмотрим. В мире 7 миллиардов людей почти всего. Из них мобильным телефоном пользуются 4 миллиарда. А такой привычной всем вещью, как зубная щетка, пользуется меньше. Бы, зубная щетка есть у всех, а нет. Мобильным телефоном больше пользуются людей. Это площадь Святого Петра, Ватикан, инаугурация Папы Римского, 2005 год. Очень много народу, все смотрят, что же там происходит. А вот это 2013 год. Впечатляет, да? Мобильные телефоны это и планшеты, они, как уже продолжение наших рук, они всегда у нас, всегда с нами. Мы постоянно фотографируем на них, что-то смотрим, постим фоточки в Инстаграм. 91% людей держат свой мобильный телефон на расстоянии протянутой руки круглые сутки. Я когда спать ложусь, я кладу на тумбочку телефон, потому что там будильник стоит, чтобы там проверить ленты Фейсбука в 3 часа ночи. Давайте посмотрим, как развивались мобильный интернет. Это здесь будет сейчас график идти, количество мобильных пользователей в мире мобильного интернета. 8 девятый год. В мобильном маркетинге еще не очень много есть разных инструментов. Ну, есть SMS, -ки, MMS, веб-сайты, не больше. Десятый год начинают появляться технологии дополненной реальности NFC. Одиннадцатый год выходит Instagram для iPhone. Наше агентство в октябре выпускает приложение All of Ukraine для iOS и Android, в котором тоже есть эти фильтры, для фотографий. Смысл был в том, что I Love Ukraine это большой проект, самый большой фотобанк с фотографиями об Украине, где людей мы призывали делиться своей любовью к Украине таким образом. А фильтры приложений, они позволяли фотографии с плохих телефонов 2012 -го года как-то поставить ближе на один уровень к фотографиям профессиональным, которые люди закачивали через сайт. 2012 год появляется секция Mobile на фестивале Канском рекламы. Это рекламный воздух своеобразный. И это как бы ознаменовало то, что мобильный маркетинг, он выходит в мейнстрим, что, что все ведущие рекламные агентства уже что-то делают для мобильных, готовы это всем показывать, и у них есть какие-то результаты. А что же касается десктопного интернета, то есть э, обыкновенные компьютеры, ноутбуки и так далее. Как же там график меняется? А вот мы видим, что в конце 2013 года уже пользователей мобильного интернета в мире стало меньше, чем пользователей э, мобильного интернета больше, чем пользователей десктопного. Окей, ну предположим, в мире там мобильных пользуется много, но э, в Украине это не касается Украины. У нас все равно мало сейчас мобильных. Давайте посмотрим на статистику по Украине. E-commerce. В декабре 2013 -го года 17,3% людей заходили на сайты каких-либо интернет-магазинов с айпадов, айфонов и Android, то есть тачскрины, полноценная возможность браузера с телефона. Казалось бы, не очень много, да? Вроде бы подтверждается этот мир. Но в 2012 году этот показатель был всего лишь 9,3. То есть за какой-то год вдвое вырос и будет расти дальше. И если Через год этот показатель будет уже там 27-28%. Это уже целых три посетителя вашего сайта. Если у вас сайт не адаптирован от мобильных телефонов, от смартфонов, то вы теряете очень большую часть своих покупателей, просто потому что у вас будут низкие конверсии при заходе людей с мобильного телефона. Также такая есть статистика. 14,1 миллионов людей — это количество активных сим-карт в Украине с подключенным мобильным интернетом. 15,5 это ежемесячная аудитория интернета в Украине стационарного. Конечно, сим-карт э, на самом деле больше, чем людей. То есть такого -то 2, сим-карт 3. Но, как мы видим по этим цифрам, это число сопоставимое. То есть там разница не в 3 раза, не, не в 10 раз. Причем что. А количество пользователей мобильного интернета выросло за последний год на 23%. То есть мы можем говорить о том, что совсем скоро уже у нас тоже сравняется количество пользователей мобильного и стационарного интернета. Миф номер три. Nokia ну, у нас даже в Украине может быть кто-то сидит с мобильных телефонов, но мы никак денег с них не получим, они ничего не покупают со своих телефонов. 81% людей искали какие-либо товаровые услуги со своего телефона когда-либо. При этом 50% когда-либо совершали покупку. Чем это нам говорит? Это говорит нам о том, что люди, они в принципе готовы искать товары со своего мобильного телефона, почти все. И большинство из них, как минимум, готовы совершать покупку прямо с мобильного телефона, и им это Хотя бы там однажды удалось сделать. Но почему-то, если у вас не сильно много кукупас мобильных телефонов в вашем магазине, то что-то здесь не так. Давайте посмотрим подробнее. Оп. Что было лет 5-10 назад? Был оффлайн и онлайн. И человек, если увидел рекламу в оффлайне, он пошел в магазин и купил товар в оффлайне. Если он увидел в интернете баннер, он прям нажал на баннер, попал на сайт и купил... Прям со своего компьютера товар и у него нет проблем. Что же происходит в случае с мобильными? С мобильными путь пользователя у нас пока что еще настолько приполнен барьерами, что человеку очень-очень неудобно купить, если он что-то ищет с телефона в итоге. И какая-то часть пользователей вообще отваливается, она просто забивает. И неинтересно продолжать там пытаться купить. А какая-то часть, например, идет и покупает с компьютера дальше. Как же нам все эти знания применить, для того, чтобы получить больше продаж для своего интернет-магазина? Самые базовые какие-то штуки, которые можно сделать в мобильных, это мобильную версию сайта можно сделать, первое, что в приходит, мобильное приложение и также мобильное продвижение, ну, то есть какую-то рекламу показать пользователям мобильно. Я хочу доклад свой, учитывая сжатые рамки, посвятить именно мобильному сайту, потому что мобильный сайт, я убежден, это то, что нужно всем делать в первую очередь. Ни мобильное приложение, ни продвижение, ни все что-то. Почему? В первую очередь, потому что мобильный сайт он не требует отдельного продвижения. Если у вас э, сайт э, находится в, топ, в топах по каким-то запросам, в Google, в Яндексе, то вам точно также при заходе с мобильного телефона будет на первом месте и здесь. Таким образом, если вы сделали мобильную версию сайта, то вам не нужно как-то отдельно денег вбрасывать для того, чтобы люди туда попали. Они точно так же, как на ваш основной сайт, зашли бы, нажав на ссылку со своего телефона, так попадут и туда. Но в чем плюсы мобильного сайта? Были? В том, что там все адаптировано так, что если на ваш основной сайт с телефона зашли 100 человек, вы купили только один, потому что неудобно им пользоваться с мобильного телефона, он долго грузится, там мелкие надписи и так далее то с мобильного сайта там будут крупные кнопочки, специально под мобильный телефон, он будет быстро грузиться и, например, 10 представьте человек уже что-то у вас купит. Точно так же и не только поиск, если люди пересылают через почту какие-нибудь ссылки, через социальные сети, ВКонтакте, Скайп, смс, то человек, нажав на эту ссылку, попадет тоже на вашу мобильную версию сайта. Давайте посмотрим подробнее плюсы и минусы мобильной версии сайта и приложения. А, как мы уже обсудили, мобильный сайт может жить полностью за счет поискового трафика. Кроме того, технология HTML5 позволяет на мобильном сайте делать такие штуки, которые, казалось бы, можно делать только в мобильных приложениях. Как пример, можно сделать, чтобы сайт открывался в офлайн режиме. То есть, если человек зашел однажды на ваш сайт, сайт вам что-то внутри телефона поделал при заходе, человек добавил себе закладку вашего сайта на рабочий стол. Дальше он едет где-нибудь в метро или в гора, где интернета никакого нет. Он нажимает на эту закладку на рабочем столе, и то, что там телефон сохранил, внутри, она открывается и доступна для просмотра в офлайн режиме. Кроме того, можно использовать и геолокацию, и еще много других штук, которые, ну, казалось бы, несколько лет назад можно только в приложениях делать. Кроме того, мобильный сайт — это не только смартфоны. Один из трендов, который будет надвигаться в ближайшие годы на нас, это то, что Интернет он везде. Он не просто у нас в компьютере и в телефоне. Уже сейчас выходят холодильники с браузерами. Уже много где в автомобилях, бытовых компьютерах есть э, интернет-браузер вместе с э, каким-то подключением мобильным. И дальше там через несколько лет интернет будет в вашем чайнике, и в дверном коврике. Таким образом, если вы сделали сайт э, мобильный то вам не нужно отдельно еще делать там для холодильника сайт. Он точно так же будет открываться и на холодильнике, и на автомобиле. С другой стороны, если вы сделали приложение, вам его нужно будет отдельно собирать под каждую платформу, на которую вам требуется ее разработать. Кроме того, если у вас сайт на какой-нибудь CMS-системе держится, ну, там, например, Drupal, WordPress, Joomla и так далее, то вам не нужно как-то отдельно вкладывать особые ресурсы для того, чтобы получить какую-никакую мобильную версию. Достаточно об этом заранее подумать и установить специальный модуль, его правильно настроить. И уже автоматически, там, потратив всего несколько часов времени, вы сможете увеличить все, в магазине все конверсии. Что же касается мобильного приложения. Упс. Оно. Во-первых, дороже в разработке. Дороже почему? Потому что, в первую очередь, Элементарно, специфика рынка такова, что на мобильных приложений стоит дороже за час работы. Во-вторых, сама разработка по себе занимает больше времени. И в-третьих, вам нужно отдельно разрабатывать под каждую платформу. То есть, если вы хотите iPhone, то вам нужно iOS-приложение сделать, если хотите Android, Android-приложение, если хотите Windows Phone, Windows Phone-приложение. А мобильный сайт вы один раз сделали, он везде открывается. Кроме того, есть проблема фрагментации на мобильных платформах. Для того, чтобы качественно сделать мобильное приложение, вам нужно иметь хотя бы десяток телефонов для того, чтобы на всех тестировать. Потому что есть разные версии операционных систем, особенно там Android касается. Разные размеры экранов, под которых нужно отдельно верстать дизайна. Разные прошивки и так далее. И под всех них нужно тестировать. Кроме того, если вы хотите что-то добавить в мобильное приложение, вам нужно это мобильное приложение обновить. Что это значит? Это значит, вы говорите, эй, Вася программист, иди э, заходит вам ту штуку. Он идет, ходит, и потом э, собирает это приложение, вы идете его, закачиваете в магазин приложений, App Store или Google Play. Потом э, Review Team его неделю рассматривает, это обновление, оно наконец закруглено, и пользователь получает notification, что ваше приложение обновилось. И потом еще неделю ходит думать, потому что, например, в тот момент он был с мобильного интернета, и ему неудобно было бы его обновлять. А кто-то вообще не обновит. Таким образом, то, что вы захотели ему новое показать, он долго еще не увидит. А в случае с мобильным сайтом, если вы захотели что-то добавить, вы взяли, я, Вася, программист, добавь, он добавил, и оно сразу отображается у всех. Но что еще нужно отметить про мобильное приложение, это то, что если у вас задача относительно простая, Например, вам нужно ленту новостей сайта показывать или еще что-нибудь такое. То существуют конструкторы, которые позволяют буквально там за те же самые час два из RSS ленты сайта собрать вот такое приложение и его запустить в Google Play или в App Store. Давайте посмотрим, как же люди привыкли пользоваться по факту сайтом и приложением. Вот как мы видим, например, для соцсетей люди предпочитают использовать приложение 70%. Почему? Ну понятно, потому что у людей обычно есть там одна, две, три соцсети, и им удобно, когда им приходят notification постоянно о новых сообщениях, когда у них сохраняется история сообщений для просмотра, для просмотра в офлайне и так далее. Что же касается шопинга, то специфика его такова, что обычно людям что-то нужно на ходу, и они заранее не знают никогда что. Нет никак, никаких универсальных магазинов, где можно купить все, чтобы они установили себе однажды, и им больше никаких магазинов не понадобилось. Потому когда им что-то нужно, они идут в браузер, они ищут там, и когда находят, они не идут там качать приложение на один раз, чтобы одну покупку сделать. Они сразу свой путь в браузере и продолжают. Именно потому для покупок только 27% пользуются приложениями по, по опросам, а 73% предпочитают пользоваться браузером. Давайте посмотрим на примере, как может путь пользователя состоять, когда он хочет что-то купить. Свидетель. Мужчина увидел женщину с таким воротничком, ему понравился воротничок, он захотел такой же своей собаке купить. и тут следующий клиент его подошел, у него не было возможности как бы сразу свою покупку завершить. Он пришел домой, запомнил, что там за сайт, я закладки добавил и завершил свой путь уже с компьютера. А, как мы видим, по статистике, поиск — это то, чем люди больше всего пользуются со своего мобильного телефона. Всем остальным, что-либо там может быть, видео, социальные сети меньше пользуются. При этом а, большое количество людей, 53%, когда-либо покупали что-либо, а, поискав со своего мобильного телефона. Но, как мы видим, большинство это обычно делают в офлайн-магазине, 40%. 35% когда-либо а, начатый с телефона поезд завершали со своего компьютера, а прямо со смартфона только 20%. Что мы с этим можем сделать? Ну, в первую очередь, есть какая-то часть случая, как вот здесь было показано, когда у человека просто ну, нет возможности сейчас это завершить, потому что у него обстоятельства, он мобильным телефоном пользуется на ходу. Но кроме этого, Обычно сейчас у нас мобильные сайты пользуются очень удобно для покупки. И это как раз есть та возможность для улучшения своих показателей продаж. Для того, чтобы больше, чем 20% покупали через смартфон. Давайте посмотрим, как может обстоять дела, когда а, у человека есть возможность завершить свой путь прямо с телефона. запускается давайте допустим так да? телефона сделал поиск нашел где там ближайший магазин находится потому что там подхватило его местоположение и телефон выбрал костюм который ему нравится и прям с телефона выбрал чтобы забрать его на месте и таким образом он буквально там за каких-то полчаса час получил себе новый костюм прямо на ходу когда ему нужно было его найти а, таким образом а, большинство поисков они касаются чего-либо что людям нужно прямо здесь сейчас. Вот как мы видим, 89% людей, они пользуются поиском для того, чтобы что-либо такое мимолетное сделать. То есть 53% сказали, что им нравится мобильным поиском пользоваться, чтобы получать информацию на ходу. 40% что вы видите возможность искать информацию, когда нет компьютера. И 35% просто, что хорошо, когда есть возможность что-то найти быстро. При этом 70% мобильных поисков они приводят к какому-то конечному действию в течение часа. Конечное действие это когда человек совершил покупку или, например, он искал информацию и нашел ее в итоге. А в случае с компьютерами стационарными, такой показатель достигается через месяц. Вот это и есть самая главная особенность, которую нужно понимать про мобильные телефоны, это то, что мобильные телефоны, телефонами люди пользуются абсолютно на ходу. Мобильные сайты. Давайте посмотрим, какие есть особенности мобильных сайтов, которые нам нужно учитывать при проектировании. Ну, в первую очередь, конечно, маленький экран мобильных телефонов. Из этого выплывает то, что нужно упрощать навигацию на сайтах. Делать так, чтобы пользователю было просто и понятно на маленьком экране по, по нему ходить. Причем, ну, в принципе, упрощать навигацию нужно и когда вы делаете сайт для стационарного компьютера. То есть все понятно. А, чего касается этой рекомендации, это то, что, возможно, вам стоит вообще выпустить с мобильного сайта какие-то разделы, которыми сложно пользоваться с мобильного телефона. Если у вас есть какая-то огромная форма регистрации из 10 полей, которую, короче, не сделал то зачем поройте заставлять это делать со своего телефона мобильного? Отправьте его это сделать с компьютера. Кроме того, телефоном вы пользуетесь пальца, пальцами или джойстиком, и это значит, что кликабельные элементы, они должны быть размером палец или больше. То есть когда человек наводит пальцем на кнопку, чтобы она все еще была видна, и чтобы человек не промахнулся. Кроме того, у нас на телефонах медленный интернет. И люди пользуются им на ходу. То есть и сайт, как будто у них один глаз и одна рука. И это значит, что нужно максимально облегчить страницу вашего мобильного сайта. Нужно ускорить работу вашего сервиса для того, чтобы сервера для того, чтобы. Когда человек заходит с мобильного телефона, он не ждал полчаса, когда через медленный мобильный интернет может страничка загрузится. Давайте посмотрим на примере нашего проекта. Это хлаб, магазин приложений, то, что мы сделали для Киевстара. Это аналог Google Play, такой себе украинский. Кто из вас объект наверняка когда-либо получали смс от нашего проекта. А, вот так он выглядит при заходе с компьютера. И вот так было бы, если бы открывался сайт для компьютера при заходе с мобильного телефона. Все очень мелкое, много элементов, которые доступны только при наведении мышки, что вы не можете с мобильного телефона сделать. Но вообще неудобно. Человек, если бы зашел на вот такой сайт с телефона, он бы, скорее всего, сразу ушел, потому что не понял, что там ему вообще нужно сделать, и ему это было бы неудобно сделать. Именно потому у нас есть тач-версия Club, и точно так же выглядит версия для ну, приложения, в общем, Android-приложения. Как вы видите, здесь э, большие элементы, везде можно кликнуть пальцем, э, меню вынесено в самый верх, но интересная особенность — это то, что поиск находится, кнопка поиска в самом верху. То есть в отличие от сайта, где там поиск, где-то сбоку находится и просто доступен, если что, когда человек с телефона заходит, у него нет возможности быстро сделать, например, три клика, для того чтобы попасть в нужную категорию и там нужно игру выбрать. Обычно он, если на главной странице к вам зашел, он четко знает, что ему нужно, Поэтому нужно дать ему возможность максимально быстро а, этот поиск осуществить. Ему проще будет там, на клавиатуре набрать название игры конкретное, чем сделать несколько кликов там подождать, пока страничка загрузится. Также у нас есть static Это сайт для старых телефонов. Знаете, это такие, где нужно будет по страничке ходить вниз не -вниз, вниз нажимать джойстиком. А вот он, собственно, по такие телефоны оптимизирован, так что когда вниз не сниз нажимаешь, от игры от одной игры к другой нужно было там да, мало делать сразу, и чтобы на слабеньких старых браузерах она открывалась быстро. Как ни странно, эта версия самая популярная, потому что у нас еще много слабых телефонов есть. И в отличие от там, Google Play аналогов, для старых телефонов ничего подобного у нас в Украине нету, потому все, кому нужны игры, они такие обычно приходят к нам. От таку маленьку мутість, я хотів розповідати. вы что-то інтересне для себе винесли. Спасибо. за цікаву добро. На жаль, сьогодні не дуже залишається час на багато питань, але якщо є одне питання, то ми щось знаю. А, видень, а що краще іменно мобільна версія на окрему піддову М, чи адаптивна версія? Смотрите, если вы делаете сайт, ну конкретно сейчас только начинаете делать основной сайт, то, наверное, ну в общем случае правильно делать адаптивный сайт. Но касательно реально нашего рынка, я бы сказал, что у нас адаптивный сайт еще не умеет делать. Не умеет делать не с точки зрения запрограммировать. Они а умеют умеет делать с точки зрения спроектировать, потому что доступный сайт, он прощает очень много ошибок, потому что есть много места на большом экране, и человек, если там что-то не очень хорошо сделано, он все равно сможет без особых проблем найти, что ему нужно. А экран мобильного телефона, он таких ошибок не прощает, потому в общем случае, особенно если у вас уже сайт готовый есть, я бы порекомендовал отдельно спроектировать и сделать мобильную версию. Но если у вас есть хороший проектировщик интерфейсов, то можете, в принципе, сделать и изначально адаптивную версию. Это ну, правильный подход. <реклама> если у вас есть еще вопросы, я здесь, я буду в